Всем привет! Мы сегодня будем взрывать кока-колу. Ну, получится у нас или нет. Давайте попробуем. Открываем кока-колу. Так. Ага. Открыли. Так. А мне можно? Вкусно? Ну, попробуй. А можно? Не, мне тебе нельзя же. Тебе 5 лет нельзя. Фу ты. Не, лучше давайте не вкус, а мне немножко пей, ладно? Очень немножко. Ты фу. Так, не пей, я же сказал не пей. Так, давай. Можно сюда колу. Поехали. Ложим сюда колу. Быстрее, сразу уходим, ладно? Ху-ху-ху-ху. Фонтан из кока-колы. Везде, да, пап? Все добавим.